По Ольгиным решил следам пробиться. Не прокатит. Вот здесь показывает, что туда попер. Турился картон. О, Санька. Вообще неинтересно. Давай, блядь, поломай. Оба-на. Не-не, туда не едь. Ты там сейчас в глубину только уйдешь и все. Погоди секундочку. Блядь. Погоди. Переполз. Сейчас, погоди, теперь камеру надо протереть. Ну вот ехать, сядь нормально. Ну прямой прям. Прямо ехать. Да. Ехай, ехай, не ссы никого. Газку туда, сейчас кувыркнешься, ёпта.
нога. Ехать прям. Отойди, Сань, чуть-чуть. Не знаю. О, давай. Давай! Не-не-не, куда ты? Болото! Ты куда такой разгон-то? Ты хочешь прям вообще что ли перелететь? Отойдите, отойдите, сейчас Ольга прыгать будет. Ну что, дуришь? Я не знаю, она сказала, хочу прыгать. А? Здесь лед был, когда прыгали. Да? Конечно. Ну, а сейчас... Оль! Оль, сейчас улетишь через руль! Не надо! Не надо! Нормально? Целая? Я перелетела. Лёнь! Ну ты перелетела, я не знаю, что там заснялось или нет. Сядь как следует, поровнее. Ну, я думаю, лучше нет. Да. Только не резко. Не, подожди, нажми на тормоз. У тебя лебедка крутится? Лебедка крутится? Ой, на нейтралке?